году вот, мы сейчас подойдем к теме да о которой мы говорили сегодня состоялся очередной тендер на закупку борной кислоты марки а мы в нем участвуем на протяжении 5 лет давно более 10 лет работаем в компании Энергатом. я лично вот занимаюсь этим нашим главным клиентом таким стратегическим 5 лет уже применяя как руководитель предприятия мы прошли оценку поставщика Энергатом. вот она здесь есть Поставщик, это значит, что у нас на предприятии был выездной аудит, были представители, которые знакомились с условиями производства, наличие технической документации, специалисты, система менеджмента качества, ну и лаборатория, да, что является очень важным вещами. Все это подтверждено фотографиями, протоколами, оценки и так далее. Так далее, так далее. Состоялся тендер, на который мы традиционно пришли как производитель, выиграли его выиграли, но мы предложили на низшую цену, это 27 гривен за килограмм. Ближайшая цена была 40. И вот тут началось самое интересное. Сразу вот после раскрытия началось, началось движение, которое перешло в жесткое давление на нашу компанию, вот, а также на представителей и энергоатома, который занимается оценкой поставщиков, принятием решения о закупке. Многие вещи мы знаем со слов руководителей, многие вещи мы знаем из тех документов, которые направились к нам в виде запросов Службы безопасности Украины. Много очень говорилось на словах нелестного в наш адрес. И все сводилось к тому, что с коллективом работать не нужно. Сначала мы были плохие, плохи, по мнению некоторых сотрудников СБУ, в том, что у нас нет документации технической. Но там, сколько у нас страниц было реально? 120 документаций 200 страниц различных технической документации. Да, ознакомившись с наличием технической документации, вход были пущены тезисы о том, что в Черкасах ничего нет, предприятие подставное, это пустой адрес, э -э, это все провокация, работать с ними нельзя якобы представители спецслужб провели тайную операцию по оценке состояния дел в Черкасах и ничего не обнаружили, никого и ничего. Это вело, действительно вело в заблуждение и в первую очередь вело в недоумение непосредственно в саму компанию Дергата. Был небольшой технический визит представителя руководителя атомкомплекта Василькова Александровича. Он прибыл в Черкассы, в общем-то, так сказать, нежданно-негаданно сюрпризом. Вот. Мы ему показали документы, показали стройку, показали оборудование, показали документацию, вот. обсудили сроки э, пуска производства в Черкасах, рассказали, как мы работаем сегодня, по какой схеме логистической, показали документы, которые э, дают нам право пересекать э, зону соприкосновения и так далее, и так далее, и так далее. Нам показалось, что наших документов было достаточно, а руководство, в общем-то, успокоилось, зная нас не первый год, принял решение акцептовать наше предложение, подписать с вами договор. После подписания договора сотрудники службы безопасности Украины включили другой механизм давления а не только на энергоатом, но уже и на нас. С зазвонками, с предложением встретиться и с угрозами завести уголовное дело. И вот это уголовное дело появилось. Я хочу вам зачитать письмо одно. яке прийшло вчора енергатома Україна от атомкомплектуал. Шановний Юлія В'ячеславович, між ДП на ЕТенегатом в особі ВП атомкомплект та ваше підприємство був укладен договір від 13.03.2015 року за номером таким. -то. Далі договір. На постачання кисотиборної марки А для потреб Запорізької, ЄС, та Хмінська АЕС. Наразі головне слідче управління Служби безпеки України своїм зверненням витримуло заверені копії договорів, укладених між нашим підприємством, а також завірені копії ряду інших документів, в тому числі первинних. При цьому ГСУ СБУ посилалася на здійснення досудового розслідування у кримінальному провадженні від 25.03.2015 за номером та порушено за ознаками кримінального правопорушення. Передбаченої частини 1 статті 258 Кримінального кодексу України відносно посадили осіб, хто захир до них А тепер саме цікаво, що таке стаття 258-5? Да, перша частина. Вона передбачає відповідальність за фінансування тероризму, тобто дії вчинені з метою фінансового або матеріального забезпечення окремого терориста чи терористичної групи, організації, Підготовки або вчинення туристичного акту, втягнення у вчинення туристичного акту, публічних закликів до вчинення туристичного акту, сприяння в вчиненню туристичного акту, створення туристичної групи і так далі. І ось що пише ще атом Коплект. Беручи до уваги, уваги вище вкладене, враховуючи, що на стадії досудового судового кримінального провадження будуть проводитись слідчі дії з працівниками вашого підприємства, вилучатись документи, також можливе блокування банківських років. Шляхом накладення відповідних арештів. У гт комплект виникає серйозна стурбованість щодо своєчасного постачання вашим підприємствам кислоти борної марки А у строки на умовах, зазначеними у вищезгаданому договорі. Наголошуємо, що зрив постачання може привести до зупинки найбільшої в Європі Запорізької АЕС, а також поставить під загрозу безпечне функціонування інших атомних електростанцій України. У связи с этим просим, просим у вас терминово информации, информацию о возможности по сроки выполнения договор. Нам угрожают, угрожают обысками, угрожают арестом мне как должностному лицу. Статья эта тяжелая, она предусматривает огромное количество процессуальных мер, которые дают сегодня Криминальный кодекс и процессуальный, кодекс, правильно, да, сказал? Вот. И в этой ситуации Блокирование деятельности, блокирование, ограничение свободы руководителей, собственников просто приведет к полной остановке деятельности предприятия. Просим нашу четвертую власть да, уделить внимание нашему маленькому предприятию, нашей непростой судьбе, уделить внимание вот этому, на наш взгляд, и по тем фактам, которые мы сегодня имеем, да, абсолютно собранному криминальному производству, по очень грязной музейной статье для... Бизнес-патриотов, бизнес-переселенцев? Меня спрашивают, ну, а вы не боитесь? Отвечаю, я уже давно ничего не боюсь. После того, что мы пережили в Донецке, когда вылетают от взрыва окна в цехе, когда 7 августа, 7 августа, это мой день рождения, я получил от Господа Бога подарок, моя мать попала под взрыв в Иловайске, и мать с сестрой 21 день просидели в погребе и пили воду, воду из луж и чуть ли не питались травой. Моя жена родом из Славянска, там похоронен мой тесть, до речи Полтовчан, а мать моя из Черкасской области. Мы так нахлебались этой войны, этого терроризма, сепаратизма, что мы им сыты по горло. И когда нам начинают некие Люди э, с погонами, пользуясь секретностью, пользуясь гостайной, пришивать. Ну, в итоге э, их желание понятно. Это шкурные коммерческие интересы некоторых оставшихся или засевших там людей. Это пятая колонна. это Я не знаю, как это назвать. Мы хотим и внимание прессы привлечь. И, естественно, мы обратимся и к Валентину Александровичу Наривайченко с официальным письмом и запросом где мы изложим грамотно и с помощью юристов и адвокатов наши требования, наши заявления, наши обращения. Ну и, естественно, мы обратимся и в Генеральную прокуратуру Украины для того, чтобы привлечь внимание к нашей проблеме. И когда я общался, я почему говорю, что это проблема не только нашего предприятия. Я разговаривал в разных, я говорю, в промышленной палате, в других ассоциациях журналистами. Э, цифры называют, ну нам цифру не называли, я сразу скажу сразу, э, никакой конкретной цифры не называли, но нас все время подталкивают, вы должны зайти и решить вопрос. Вам нужно зайти и решить вопрос. Мы решили не заходить э, туда решать вопрос, а решить его здесь, публично. Несмотря на боевые действия летом, обострение боевых действий осенью, зимой, Продукция производилась в более Донецки, поставлялась, и контракты все были в срок, выполнены в сроки вовремя, без каких-либо рекламаций, потери качества и э, подобных проблем, которые могли бы ну, возникнуть из-за нестабильной ситуации. Э, хочу сказать, что в Донецке часть, осталась часть людей, часть людей мы перевезли в Черкассы. Это те, кто занимается продажами, закупками, логистикой, финансы. Вот. Главный энергетик, главный механик приехали. Это наши семьи, наши коллективы. Мы сегодня оплачиваем их квартиры, жилье, поддерживаем их семьи в школах, в садиках. Вот. Они сегодня работают над строительством нового производства в Черкасах. А в Донецке осталась значительная часть людей, 32 человека. Это женский коллектив, вот, который ну, мы все это вместе принимали решение коллективно, приняли решение оставаться, работать в очень тяжелых условиях, непростых, э, в состоянии фактически бомбежек, взрывов, разрывов и так далее.